Значит, песня «Костер», «Машина времени», оригинальная тональность, бой 8, но движений будет 6, без последних 2. Песня на 8 1, поэтому я даю ее немножко подсчету. В этом пункте, в 8, мы соединяем ритм и слова. Мы сыграем 2 куплета без проигрыша и припев. 3, 4. Все отвалит, и мудрый говорит, каждый костер когда-то догорит. Ветер залу развеет без следа. Беда, и если холода, потом будет проигрыш, но мы его не играем в этом пункте. Все, что со словами только делаем. Теперь второй куплет перед припевом, который. Раз ночь длинна, ждут едва-едва, и берегут силы и дрова. Зря не шумят и не портят лес. Но иногда найдется вдруг чудак. Этот чудак все сделает не так, и его костер забьется до небес.